Шведских курильщиков напугали кашляющим рекламным щитом. Сеть шведских аптек установила в Стокгольме рекламный щит, который кашляет при приближении курящих людей. Аптека создала билборд с детекторами табачного дыма и анимированным изображением мужчины, который начинает кашлять, если к нему приближаются люди с зажженной сигаретой. Компания таким образом предлагает людям с табачной зависимостью начать новый 2017 год с отказа от вредной привычки. На официальной странице Facebook организация также опубликовала ролик, в котором рассказала о компании и продемонстрировала реакцию нескольких курильщиков, которые обнаружили интерактивный плакат. Люди неоднозначно реагируют на кашляющий щит. Некоторые останавливаются и прекращают курить, другие просто смеются. В компании уверены, если хоть один человек примет решение бросить курить после того, как увидит рекламный щит, то ее задача будет выполнена. Напомню, ранее стало известно, как в России решили побороть эту смертельную зависимость. Специалисты разработали новую концепцию осуществления государственной политики противодействия потреблению табака. Министерство здравоохранения России предложило запретить продажу табака всем родившимся в 2015 году и позже, даже после достижения ими совершеннолетия.